сила. О, сейчас Борислав придет с граблями, вилами. О, надеюсь, мы справимся. Это за воротами нашего двора. Ой, Борислав, ты где? Давай быстрее, я уже боюсь. Я уже садок чуть не спалила. То теперь я уже боюсь. Ага, это фонарик. Но я понимаю, что вот там наш двор. Ой, а вот тут вот наш костер. Ветки, палки, листья. Все органическое, ароматное, душистое. Но надо контролировать, конечно. Когда мы сжигали, ну да, мы сжигали, все сжигали отходы от картошки по осени, хворост этот, ветки эти. Вонище было как от яда. А сейчас просто очень жарко, очень даже не очень комфортно. Вот тут вот Борислав ходит, бродит. Жар на расстоянии 2 метров, караульный. Это 2 метра, Борь, от костра, от огня. От костра до тебя 3 метра. Вот это 3 метра, да? Ой, печет уже. Я отхожу. Да, я отхожу с камерой. Борислав говорит, что не 2 метра, а 3 метра. Поскольку я чуть нечаянно не спалила садок, то я уже чуть-чуть боюсь. Потому что огонь надо контролировать. Хотя тогда я тоже контролировала. Ага. Хай бежит. Хай бежит. У нас здесь много сухой травы. А это что? А, фонарик. Вот так вот. Аромат дыма даже нет. Огонь, сплошной огонь. Пока что очень ароматный. Мы его контролируем. Соседи спокойненько себе по домам отдыхают уже. Еще нет, по-моему, 21 часа. Нету еще 21 часа. Ну, мне кажется, нет. Все по домам. Мы никого не беспокоим. Наши соседи напротив, кстати, будут тоже делать такую же операцию вот напротив. Вот это у них гараж, потому что они ремонтируют машины. Там двор, они попозже будут делать такую же операцию, процедуру сжигания. Но у нас очень много отходов, веток, палок, листьев на грядках мы уже сожгли, что можно было. А что ты не захотела-то на грядках сжечь? Ты говорил, что не будешь сжечься. Ну и что? Ну, отсюда, конечно, мы можем перенести золу, если нам будет не хватать. Но у нас достаточно. У нас так всего много. И золы, и земли, и грядок, и территории. Работников не очень много. Борислав, помаши ручкой, я тебя вижу. А я не знаю, чи будет тебя видеть там видео, камера, но я-то тебя вижу. Даже животик твой вижу. А пресс есть? Ну, был маленький, но сейчас я увидела немножко большой. Вот такое огневище мы сделали. Ну, у нас так время совпадает. График нашей работы на хуторе. Ну, довольно красивое зрелище. Хотя стихия, которой нужно управлять. Это я уже поняла на личном опыте. Через камеру смотрится, кстати, очень красиво. Очень даже будет любопытно мне посмотреть видео, как будет на видео.
Хорошо бы, если бы этот огонь, вот так вот дорожкой прошелся по всему этому. Да хорошо бы, да хорошо бы. Появилась трава. Я же бы с удовольствием. Тут же наверняка я не буду выгребать, наверняка. Ну давай. Говори. Ух, зрелище. Да, вот такое зрелище красивое. И видите, эта дорожка, вот эта, что близкая к нам, огневая, она идет, наступая на нас. И правильно делает, потому что здесь, вот где я стою, сухая трава, она тем не косилась. И, понятное дело, засохла, пересохла за зиму. И сейчас она готова, чтобы ее подпалить. И на ее месте будет новая травка расти. Но дело в том, что тут участок, конечно, который за мной, так еще назад метров 30. Поэтому, конечно, не знаю. Но вот если вот так вот, как здесь горит, то это хорошо было бы. Если бы этот огонь шел на нас. Ну все, давайте, ребята. Валечка идет. Ты только, нет, ты так только собьешь огонь, Валюха. Пусть бежит себе, ты сбиваешь огонь.